Да прыгни, там еще Вот до чего пьянка доводит. слева, слева. Детский сад, вторая группа. Чуть-чуть переросли. Если я еще пробу выну, то что ты хочешь сделать? Завязано. Я думал, что веревочку можно либо отвязать, чтобы они нахуй нахуели. Мы согласны проиграем все с собой. Только синего, других нет. Так кофта падает. Вынули, ничего. Да все уже, плывите, уже все равно. Терять нечего. Что будет дальше? Что следующее? Че, музыка замолчала? Да, Идите обратно, хватит. Рома спиной не успел этот на канале. он когда перекрыт. но он сильный старик. А я здесь. А я в этом не участвовал, извините, конечно, ты сам дурак. Да, ребята, вакханалия полная. Ну ладно, что.